Всем привет, с вами Дацун. Сегодня поговорим про скрипы. В основном скрип дверей. Дальше закончим замками. Двери скрипят, и нам надо это устранить. Как мы это делаем? Мы берем, как нам советуют многие автомеханики, автолюбители, просто покупаем силиконовую смазку, пробрызгиваем все петли, все, скрипы устранены. Но проходит год, и вам эту процедуру делать надо опять. И так из года в год. Постоянно все это делать. Почему? Потому что силиконовая смазка со временем, она высыхает. И она оставляет такой еще нехороший налет, белый. Я не знаю, будет видно, не будет видно. Вот он. Это белый налет силиконовой смазки. Она высохла. Все, дверь опять заскрипела. Все, петли опять надо смазывать. Вот это все дело, процедуру. Так устроен силикон, чтобы вы пользовались им постоянно. Стоит его побрызгать в замок. Все, замок у вас зимой будет замерзать. Вот он выход. Выход простой. Берем в аптеку. Заходим. Покупаем шприц. 20-ку. Можно 10-ку, можно 20-ку. У меня 20-ка. Вот эта пипочка, трубочка, вам всем известна. Она на силиконовых смазках, потом на разных спреях есть. Эта пипочка, хорошо входит в шприц и как иголочка. Можно, конечно, иглой, можно трубкой, как вам нравится. Потом, что у меня в шприце? В шприце у меня остатки масла. Когда вы заливаете масло, у вас оно всегда остается. Вы заливаете масла не так много, и у вас остается там грамм 50. Да какой 50, там, наверное, грамм 100 остается. И все. И берете маслицем, спокойно смазываете все, петельки. Вот так вот промазываете моторным маслом. Сверху промазываете чуть-чуть. Сюда обязательно. Вот сюда. Все, она попадет туда, будет расходиться, попадет. И снизу также. Сюда выдавили. И сюда сверху. Ничего страшного, если много льнете, все это скапает. Потом машину помоете, и пороги будут чистые. Так, видео что-то. Качество не очень, конечно, но масло вам вот этого моторного хватит не на 1 год, а на несколько лет. Вам потом забудете про скрипы дверей. Просто двери вообще скрипеть не будут. Туда чуть-чуть прям пипочкой засунули, выдавили чуть-чуть. Не фанатически, а так по чуть-чуть прям. Все, у вас все резиночки, все смазано. Также, у кого замерзают замки, берем ключики от машины. Кто пользуется замками, я замками не пользуюсь, очень редко. Ну, иногда приходится ими пользоваться. Тоже вставляете трубочку туда, в замок, и выдавливаете чуть-чуть. Давите. Так, не видно. Вот так вот видно будет. И туда давите. Чуть-чуть она здесь появилась. Все, хватит. Больше не надо. Потом спокойно ключиком
Засунули и покрутили туда-сюда. Все, замок у вас зимой замерзать не будет. И скрип дверей тоже не будет. Так что вот, рекомендую, как избавиться от скрипа дверей. Просто моторное масло. Простое. Про скрипы вообще забудете. Подходит ко всем автомобилям. Все. Всем, кому понравилось, соответственно, ставим лайк, чтобы другие тоже увидели это и поняли, что силикон — это такая вещь, которую придется тебе использовать ежегодно. Не, ну если у тебя, конечно, ежегодно есть время вот это вот всем заниматься, дверьми, скрипами убирать, замки размораживать зимой. Если тебе это все это нравится, то можно силиконом, размораживателем побрызгать, там еще чем-нибудь. Но я рекомендую моторное масло. Любое моторное масло, любое. Ну, я лично использую то моторное масло, которое оставляется после ТО. Там остается грамм, наверное, 150. Вам вот, мы даже грамма, можно сказать, не потратили, смазали одну дверь. Вам этого шприца хватит на все 4 двери. Вы забудете, что такое скрип. Все, всем пока, до новых встреч.